Должен быть сильным. Я должен быть сильным. Саддам, мне нужно поговорить с тобой. Это лучше пакуй манатки, сучара. Нам пора, опаздываем. Саддам, бывает, ты очень сильно любишь кого-то, но все равно понимаешь, что этот человек тебе не пара. Че за хуйню ты несешь? Ты обращаешься со мной как с последним говном. Я покидаю тебя, я отбываю на землю, чтобы править там единолично. Нет! Нет, ты не можешь так поступить. Прости, но я должен быть сильным. Сатана, пожалуйста, дай мне еще один шанс. Я должен попасть на землю. Но ты нисколечко не уважаешь меня. Да конечно же уважаю, приятель. Пожалуйста, просто выслушай меня. Да, я злодей. В глазах людей. Но им видней. Да, им видней. Но я пытаюсь стать чуть добрей. Я так стараюсь. Аж обсираюсь. Но я исправлюсь. И всем понравлюсь. Я научусь хранить обеты. Я вам клянусь, что поделюсь добром и светом. Я целым светом. Я же сначала хочу начать. Я знаю, был я таким ублюдком, что просто жутко любил пытать и убивать. Да, я безумен не на шутку, но мне плевать, ведь я исправлюсь. Да я исправлюсь, и им понравлюсь, и вам понравлюсь. И чья вина, что я такой, ужасно злой. Лежит она на окружающих, да, на ближайших. Хочу признаться, мои родители меня обидели. И вот я вырос большим поганцем, но я исправлюсь, и всем понравлюсь. А если ты останешься таким же вот засранцем? Эй, быть таким занудой, негоже сатане. И даже мать Тереза мозг ебать не станет мне. Ты просто глянь, я исправляюсь. Смотри, я на глазах меняюсь. Асса!